Все очень переживают за свой акцент. Давайте разберемся, какие звуки выдают вас. I like your back. Мне нравится твоя спина. Хотели сказать сумка, сказали спина. То есть не оглушаем окончание слов. Back, bag. Т у нас произносится на выдохе, но по-русски она говорится как т. Interesting. Да, слышали такой акцент? Interesting. И вот это инговое окончание мы тоже не читаем полностью. Мы говорим in, прижимаем язык к небу, чувствуем такую вибрацию. Можете положить руку на горло. Interesting.